Of ser un ni, në ver un ni, a shirkën kit, a Հարգելի բարեկամներ, հարգելի ռադիո ունկնդիրներ, Facebook-յան էջի մեր սիրելի հետևորդներ, Արցախի հանրային ռադիոյի եթերում կրկին բարի լույս Արցախ առավոտյան ժամանցային ծրագիրն է։ Կրկին անգամ հիշեցնեմ, որ այսօր մարտի 8-ն է կանանց միջազգային տոն օրը, ինչի արդիվ շնորհավորում եմ գեղեցիկ սեռի մեր սիրելի ներկայացուցիչներին։ Ասեմ, որ առավոտյան բարի լույս ծրագրի շրջանակներում, մենք ամեն ծրագրի շրջանակներում ունենում ենք հյուրեր, թե թեմատիկ և թե առանձնապես մարտիկ, ովքեր մեծ վաստակ ունեն, ովքեր մեծ ներդրում ունեն թե Արցախի եւ թե ընդհանրապես հայ մարդու հայականությունը պահպանելու, ինչպես նաեւ մեր Արցախ աշխարհը, Հայաստան աշխարհը շնասնելու համար։ Եվ այսօր էլ մարտի 8-ն է եւ տաղավարում այսօր մեզ հյուր ընկալել է մի անձնավորություն, ով մեծ ներդրում ունի թե Արցախ աշխարհի եւ թե ընդհանրապես համայն հայոց աշխարհի զարգացման միջազգային ճանաչման գործում։ Այսօր մեր տաղավարում մեր հյուրն է բնության և հասարակության Սլավոնական ակադեմիայի պատվավոր դոկտոր, Վիեննայի միջազգային համալսարանի պատվավոր պրոֆեսոր, Եվրոպայի ռեկտորների ակումբի անդամ, Ստեփանակերտի Մեսրոպ Մաշտոցի անվան համալսարանի ռեկտոր, մանկավարժական գիտությունների տեխնացու պրոֆեսոր Տիկին Գաբրելյան Դոնարան։ Բարև ձեզ։ Здравствуйте։ Ինչպե՞ս եք, Դոնարա Սերգեյևնա։ Я хорошо в моей стране, поэтому спасибо, хорошо. Կրկին ու կրկին շնորհավորում ենք ձեր մարտի 8-ը, այս գեղեցիկ տոնը, թող ձեր ամեն օրը լինի պայծառ, բացվի ջերմությամբ և հոգատարությամբ և սիրով լցված, թող ամեն օրը լինի այնպես, ինչպես բացվել է հենց այս օրը մարտի 8-ը։ Спасибо большое. Ինչպես եք պլանավորել ձեր այսօրվա օրը, արդյոք մենք ձեզ որպես հյուր հրավիրելով խախտել ենք ինչ-որ պլաններ, թե ոչ։ Нет, конечно. Мне приятно, что вы пригласили меня сегодня утром в вашу студию. День сегодня замечательный, конечно. Весь город в цветах. Люди желают праздника, это чувствуется. Мой день сегодня такой же, как всегда, но немножко необычный, потому что уже второй год мы 8 марта не остаемся дома, а выходим на работу. В этом есть и свои плюсы. Плюс в том, что когда ты дома, ты начинаешь заниматься домашними делами, готовишь дом к празднику, приходят мужчины тебя поздравлять, дети тебя поздравлять, но праздник для всех, кроме тебя, потому что ты накрываешь, убираешь, готовишь, ну это тоже очень приятно, конечно, но на работе намного интереснее, потому что друг друга мы поздравляем, и женщины, и мужчины, и сегодня мы планируем, например, с коллективом, женским коллективом, пойти в ресторан и отметить сегодняшний день в ресторане. Ամենաճիշտ որոշումներից մեկն է երևի, քանի որ դուք քիչ առաջ նշեցիք, որ եթե մնում ես տանը, չնայած որ մարտի 8 է, կանանց միջազգային տոնորն է, բայց սաղ գործերը մեկած, տան հետ կապված սաղ հոգսերը կնոջ վրա են։ Ես իհարկե նույնպես ծանոթ եմ, ծանոթ իրավիճակ է։ Ի դեպ ասեմ, որ ինչու չէ, կարելի է առաջարկել, որպեսզի հենց մարտի 8-ին տան հետ կապված ցանկացած գործ, կարող նույնիսկ այո մեր ազգային ժողովի մակարդակով ինչ որ մի որոշում կայացվի, որ հենց այս օրը մենք որպեսզի հավասարություն լինի, այսպես ասած, թե տղամարդկանց եւ կանանց մեջ, այս օրը ամեն ինչ անեն տղամարդիկ, թե տան, ինչ եք մտածում։
Да, в кабинете? Конечно, конечно. Ну, я думаю, что очень заботливые мужчины все-таки это делают. Иарке. Հայտաղա մարդիկ ունեն այդպես մի հետաքրքիր, ինչպես ասեմ, խասյաթ, այսպես ասած, որ իրականում նրանք շատ հոգատար են իրենց հակադարձ ձեռքի գեղեցիկ ձեռքի ներկայացուցիչներին։ Ղարաբաղցի մուշինը։ Այո։ Ի դեպ, դուք նշեցիք, որ քաղաքը ծաղկում է գույների պայծառ գեղեցիկ բազմերանգ գույների մեջ է։ Իհարկե, մենք արդեն երկրորդ տարին է, որ մարդիկ կարիք ունեն արդեն կրկին վերադառնալու բնականոն կյանքի կամաց-կամաց, թեկուզ դա դժվար է, եւ ինձ թվում է Արցախը սկսում է կրկին նոր շնչով ապրել, հատկապես Գարունը նոր եկավ, առաջին մեր մարտն է, ինձ թվում է Արցախցին արդեն սկսում է շնչել այսպես։ Конечно, но в этом сила, сила нашего народа. В том, что она он нам может стать упал его скажем так, от сильного удара мы упали, но мы быстро встали на ноги и продолжаем идти вперед. И пусть наши враги не думают, что они смогли нас уничтожить или покорить. Этого не было и не будет никогда. И с нами Бог. Бог нам поможет вернуть все, что потеряли. Но самое главное – сохранить свою честь и достоинство. И это важнее всего – сохранить родину, сохранить свою я, сохранить свою страну и идти вперед. Только так. Ինձ թվում է, այո, եւ ամեն մեկիս մեջ խոսում է իրական հայրենասիրությունը, որ մենք այստեղ ենք, որ անկախ ամեն ինչից բնակվում ենք Արցախում։ Ի դեպ հայրենասիրությունից կցանկանայի խոսել, դուք լինելով Վիեննայի միջազգային համալսարանի պատվավոր պրոֆեսոր, Եվրոպայի ռեկտորների ակումբի անդամ, ունենալով մանկավարժական գիտությունների թեկնածու լինելով, նույնիսկ Սոկրատեսի մրցանակակիր եք, այդ ամենով հանդերձ դուք բնակվում եք Արցախում։ Երևի ես չեմ սխալվում, որ ձեր մեջ նույնպես կա առելի մեծ հայրենասիրություն, որ դուք գտնում եք հիմա Արցախում։ Я без Степанакерта, без Արցախа жить не могу. У меня была возможность ещё в советское время остаться там, где я училась, в Крыму, потому что вся моя семья, мои братья, мамин брат, бабушка, все жили и живут там, в Крыму. Я училась в Симферопольском государственном университете. Меня направляли в Одессу на целевую аспирантуру. И я могла вернуться и преподавать в Симферопольском университете. Но я выбрала другой путь, потому что я не могу нигде жить, только здесь. И поэтому я благодарна Богу за то, что Он сохранил Арцах. Благодарна миротворцам, которые сегодня дают возможность нам спокойно жить и творить на своей земле. Очень надеюсь, что мы сможем и дальше продолжать созидать на своей земле, строить правильную, красивую жизнь на своей земле, исправлять те ошибки, которые допустили, если мы их допустили, и смотреть вперед, никогда не оглядываться назад для того, чтобы себя пожалеть, оглядываться назад, чтобы увидеть ошибки, которые были допущены, и идти вперед, только вперед. Мы народ, который должен смотреть не под ноги, а должен смотреть вперед за горизонт, что там дальше ждет наш народ, что нас ждет и что мы должны сделать, чтобы сохранить армянство не только в Арцахе. С Арцаха начался, конечно, с Арцаха начался подъем. Давайте говорить правду. Отсюда начался подъем. И отсюда началась вера армян в то, что они могут побеждать, и они могут быть победителями. Потому что во всей нашей истории почему-то нас, наших детей учат тому, что у нас много предателей, мы все время отдаем земли, раз, два, три, и от Великой Армении остался клочок земли, и сейчас продолжаем то же самое. Нет, с Арцаха начался подъем, поэтому по Арцаху ударили. Не по Армении, да, по Арцаху ударили. Но с Арцаха и начнется еще один взлет, и это будет последний и наиболее значимый взлет для истории армянского народа. Поэтому, армяне, объединяйтесь, спасайте себя и вокруг себя объединяйте всех.
Իհարկե, հայեր, աշխարհի հայեր, միավորվեք, իսկ միավորվելու երևի ամենագլխավոր պայմանը իհարկե սերն է, մեկը մյուսի հանդեպ, ոչ միայն հայը հայի, այլ ընդհանրապես, մարդը մարդու հանդեպ սերը, քանի որ էլ այսօր մարտի 8-ն է, հիշեցնեմ հարգելի մեր ռադիոյի ակնդիրներ, հարգելի մեր Facebook-յան էջի հետևորդներ, հիշեցնեմ, որ այսօր մարտի 8-ն է եւ մեր հյուրը իրական իսկական կանացի մարմնավորում Գապտիկին Գաբրելյան Դոնարան է, Արցախի Մեսրոպ Մաշտոցի անվան համալսարանի ռեկտորը։ Տիկին Գաբրելյան, իսկ ինչպես եղավ, որ դուք եկաք եւ Хастатвецик Харцахун, вершнакана пес. Ну, я вообще родилась здесь. Родилась, выросла, все мои корни здесь. Бацкнацик. Ну, поехала Киев. Учиться, всего лишь учиться в Крым, в Симферополь, потому что, я еще раз повторяю, мой мамин брат после войны, во время войны получил ранение в Великой Отечественной войне. После ранения его направили работать в Симферопольский, тогда Крымский педагогический институт. Он был там деканом физмат-факультета. И братья мои поехали туда учиться на физмат-факультете. Ну, после этого и у меня была возможность и в Ереване учиться, и в Баку учиться. Но родители меня не отпускали туда. Сказали только там, где родня. И я уехала учиться в Крым. И поступила тоже в Крымский пединститут. Но волей судьбы окончила уже Симферопольский государственный университет, филологический факультет. Но я еще раз повторяю, я без Степанакерта жить не могу. И у меня вот последний экзамен, скажем, 15 февраля, например. У меня 16-го уже был билет на руках, и я летела домой. Անկախ թե ինչ կլինի, անկախ նրանից թե ինչ կստանաք քննության, ну я знала, что я положительную оценку получу. Да, конечно. Բայց հետադարձ տոմսը վերցրել եք? Обязательно, обязательно. Приезжала, получала вот как Антей из мифа, получала силы со своей земли и снова уезжала, чтобы продолжить учебу дальше. И благодаря моим рассказам и мои однокурсники очень полюбили Карабах. Яркий. Никогда не были в Карабахе. Но армян и армянство, и Карабах очень полюбили. И всегда удивлялись, почему армяне живут в Азербайджане. Я говорила, что это не Азербайджан, это Карабах. Катю, у меня тогда тоже было ощущение того, как это мы в Азербайджане. А почему мы в Азербайджане? Я не понимала. Если есть Армения, и у нас армянская республика или область, почему мы в Азербайджане? Эти вопросы всегда задавались. Но мы жили в одной большой красивой стране, которая называлась Советский Союз. И нам казалось, что эти вопросы немножечко наивные. А оказалось, что нет. Ոչ, լավ էլ, կարևոր հարցեր են։ Չէ՞ որ սա մեր պապական հողերն է։ Այո, այդ թյուր կարծիքը աշխարհում կա, որ տարածքը մերը չէ, հողերը մերը չեն, բայց դե մենք գիտենք, որ Արցախը միշտ էլ եղել է պապական, հայկական։ Մերը, как раз-таки, кто надо знает, что это армянская земля, а кто придумывает мифы, это уже их проблемы. Դուք Տիկին Գաբրելյան, դուք երկար տարիներ արդեն Մեսրոպ Մաշտոցի անվան համալսարանի ռեկտորն եք։ Եվ ասեմ, որ Մեսրոպ Մաշտոցի անվան համալսարանը բավականին լավ մասնագետներ է տալիս, թե Արցախին, թե Հայաստանին, թե նաև Հայաստանից դուրս։ Ну, քանի որ ձեր շնորհված դիպլոմը հնարավորություն է տալիս աշխատել նաև Հայաստանից դուրս, ունի այդպիսի լիազորություններ։ Իհարկե շնորհակալություն ձեր մեծ ներդրման համար, բայց այսպիսի մի հարց, ինչ պլաններ ունեք դուք, այսինքն Մեսրոպ Մաշտոց համալսարանը հետագայում ձեր գլխավորությամբ, էլ ավելի ընդլայնելու ձեր գործունեությունը, ինչ պլաններ ունեք? У нас большие планы. Мы маленький, как и наш Карабах, мы маленький университет. Как и Карабах, маленькая страна. Но у нас большие амбиции. И у Карабаха, и у Маштуца. И большие планы. Вы, наверное, знаете, что наш университет всегда изучает рынок труда, и мы знаем, что нашей стране сегодня нужно. Так мы открыли специальности информационной системы, так мы открыли переводческое дело,
Так мы открыли специальное кавказоведение, которое сегодня на таком уровне, и наши выпускники замечательнейшие. Я могу это с гордостью сказать, именно этой специальности. Хотя все остальные специальности тоже имеют достаточно хороших выпускников. Բայց կովկասագիտությունը կարծես թե ավելի առաջնահերթ, այսպես ասած, մասնագիտությունը ունի. Да, мы потому что по-другому подошли к этой специальности. Это задание нашего тогдашнего президента Бакоса Аковича было, чтобы мы подготовили Нам задали задание готовить специалистов азербайджанского языка. Мы пошли глубже. Мы готовим аналитиков, не просто специалистов. Мы открыли не азербайджанский специальность азербайджанский язык, открыли специальность регионовед, кавказовед. И здесь мы ребят обучаем тому, чтобы они могли реагировать на то, что происходит в мире, делать анализ всего этого. Но мы на этом пути. И почему так получилось, что эти дети намного как-то отличаются от других выпускников? Потому что с самого начала мы их мотивировали, чтобы это важное звено в системе и образования, и деятельности в Арцахе. И мы приглашаем, и до сегодняшнего дня приглашаем преподавателей, из ведущих преподавателей из Ереванского государственного университета, из Славянского университета российско-армянского, из Южного федерального университета у нас были преподаватели, будут еще приглашаем в онлайн-режиме, ведут занятия. Это тоже сыграло свою роль, потому что у нас одно видение мира, мы еще раз говорю, маленькая страна, но из Еревана приезжают, из России, это совершенно другое восприятие мира, и они вот это восприятие передают нашим детям. И у нас в планах... Обязательно. Квалификация, да, все имеет значение, все. Даже манера преподавания там другая. У наших другая. И другая хорошие. Но когда совмещаешь, когда вот эти две системы работают, они дают замечательные результаты. Так что я думаю, что и с этого года тоже изучив рынок труда до войны еще, мы поняли, что нам нужны хорошие социальные работники, потому что в стране много проблем с людьми, с семьями, которые, скажем, переселились из Армении, потому что у них была плохая социальная ситуация. И они переехали в Карабах, им дали возможность встать на ноги, но они не смогли, потому что неправильно была построена вся их жизнь в этом плане. И социальный работник помогает таким семьям найти свое место в жизни, правильно использовать те финансы, которые им даются. Мы, когда это поняли, организовали, то есть вместе с Ереванским госуниверситетом, с кафедрой по социологии, пригласили их к нам. Они сами захотели, здесь стучались во все двери, не получалось. Вместе с нами, мы вместе с ними организовали большой круглый стол с приглашением представителя Министерства образования, Министерства соцобеспечения. Выдвинули те проблемы, которые существуют, и сказали, что обязательно нужен такой факультет. И случилась война 2020 года. И когда случилось... И когда в 2019 году круглый стол, в 2020 война, и уже само правительство было заинтересовано в том, чтобы подготовить этих специалистов. Да, и готовить 4 года не было времени. Поэтому решили в течение полутора лет эту магистратуру открыть, за полтора года подготовить этих специалистов, и уже чтобы они начали свою работу. И уже первый центр в Мартунах открыт. И руководить будет этим центром одна из наших студенток, магистранток этой специальности. Իսկ ինտենսիվ ուսուցման ինչ որ ծրագրեր էին գնում, քանի որ պետք էր 4 տարի, չէ՞, իսկ դուք 1.5 տարում փաստացի ստացել եք մասնագետներ։ Это на базе высшего образования. Если нет высшего образования, не получается. Обязательно высшее образование должно быть. Помимо этого, мы в этом году открыли курсы практических психологам вместе с организацией «Эмпатия», частная организация тоже «Эмпатия».
Сейчас у нас 20 с лишним слушателей на этих курсах. Лекции им читаются из Бельгии, из Франции, из Российской Федерации ученые, из Армении ученые и наши здешние. Практик хокебаннери. Да, это тоже необходимо. Вместе с социальным работником должен быть и практический психолог обязательно. Они оба шагают в одном направлении, понимаете? То есть мы правильно... Не знаю, интуитивно ли, не знаю. Я не думаю, что интуитивно. Все это очень продумано. Для меня это продумано. Парзапес ду гитейк, инчи карикка, карикка, ворпес маснагети. Конечно, мы же слушаем. Арцахум. Конечно. Надо слушать людей, надо слушать специалистов. И если они говорят об этом, то это хорошо. Хочу воспользоваться сегодняшней ситуацией и сказать, что мы в университете Мисроп Маштоц уже начинается прием документов. Открываются курсы, трехгодичные курсы актерского мастерства. Обязательно. Режиссер театра нашего, который приехал из Армении, молодой специалист, пришел к нам с этим предложением. Мы отозвались, сейчас мы составляем учебный план. Но это не специальность, которая в конце получает диплом для... Тот диплом, который мы даем всем ребятам, окончившим университет, окончившим бакалавриат. Это курсы. Курсы актерского мастерства. Мы дадим в конце... Вораковорум. Даже не вораковорум. Здесь настоящие... будем готовить настоящих специалистов. Кстати, и для телевидения тоже. Они будут и для телевидения. То есть пока прием будет 10 мест. Не имеет значения. Можно после школы, можно и так. Я думаю, что театру нужны артисты и возрастной категории, и молодые. Поэтому я думаю, что возраст не имеет значения. И мы планируем минимальная плата, чтобы была, скажем, практических психологов мы готовим бесплатно. Зарубежные наши друзья сказали, что им зарплата не нужна, ничего не нужно, готовьте бесплатно. Поэтому их готовим бесплатно. Но актерское мастерство, курсы актерского мастерства, минимальная плата будет годовая 100 тысяч, планируем так. Ну, а все остальное за 3 года сразу по окончании они получат работу и в театре, и на телевидении, ведущие телевидения, ведущие, ну, типа, это и люди, которые будут знать, как себя вести во время... Мы кунэнк, айтписи маснагетнери, кадрери... Потребности есть, конечно. Паханчка, канивор... Մենք լինելով փոքրիկ Արցախ, առաջի հերթին պետք է աշխարհին ցույց տանք մեզ մշակութային տեսանկյունից, քանի որ հենց մշակութով է պետությունը սկսում աչքի ընկնել առաջի հերթին։ Ինձ թվում է դուք ճիշտ ճանապարհին եք։ Թե մի, թե մյուս, թե երրորդ ձեր գործունեությունում։ Շնորհակալություն ձեզ ևս մեկ անգամ, որ նման մեծ ներդրում ունեք թե Արցախի, թե համայն հայության համար։ Եվ վերջում, քանի որ մեր ժամանակը քիչ Սահմանափակ Էդիկին Գաբրելյան, ես օրվա հետ կապված, մարտի 8-ի հետ կապված, այսպիսի մի հարց ձեզ, ինչ խորհուրդ կտայիք մեզ տղաներիս հենց մարտի 8-ի կապակցությամբ և ինչ բարեմաղթանք գեղեցիկ սեր ներկայացուցիչներին։ Дорогие мужчины, я вас очень прошу, чтобы вы не скупились на ласковые, добрые слова своим девушкам, своим женщинам. Говорите много теплых слов, цените их труд. Поели, сели за стол, поели, поблагодарить. Я барреров, а не финансов. Ну, финансы это вы решаете. Вы представьте себе, что слова гораздо больше. Поел, скажи спасибо жене за вкусный обед и скажи, что так, как ты готовишь, никто не готовит. Это всегда приятно. А нашим женщинам хочу пожелать, во-первых, да всем мира, а женщинам еще и, чтобы они купались в любви, купались в восхищении, чтобы и дети, и мужья, и поклонники, и коллеги ценили их труд. Наши женщины, арцахские женщины, они другие. Они совершенно другие, я вам это точно говорю. Мы преданы своему очагу, преданы своей семье, своим мужьям, своим родителям.
Я очень надеюсь, что все женщины мира должны быть такими. Очень надеюсь, что мы, женщины, сможем сделать все, чтобы мир пришел на эту планету, на нашу голубую планету, которая сегодня горит, горит везде, везде плохо. И чтобы те люди, которые это творят, чтобы они, Господь дал им ума не делать такого. А нашим женщинам я хочу воспользоваться возможностью. Mm-hmm. Мои родные сестры, мои дорогие, мои любимые женщины Арцаха и женщины мира, всех хочу поздравить с прекрасным праздником весны. Пожелать действительно огромного счастья, прежде всего мира, голубого неба и здоровья, здоровья, здоровья. Շատ շնորհակալ ենք ձեզ, մենք տղաներս անպայման կհետևենք ձեր խորհուրդներին, իհարկե ճիշտ խորհուրդներին, եւ իհարկե մենք միանում ենք ձեր բարեմաղթանքներին, սիրելի գեղեցիկ սերի ներկայացուցիչներ, եւս մեկ անգամ շնորհավոր ձեր մարտիոթը կանացի միջազգային տոն օրը, իսկ ես հիշեցնեմ, որ այսօր տաղավարում մեզ հյուրընկալել է Արցախի Մեսրոպ Մաշտոցի անվան համալսարանի ռեկտոր Տիկին Դոնարա Գաֆրելյանը, շնորհակալություն ձեզ հրավերն ընդունելու համար. Спасибо вам за приглашение. Եվս մեկ անգամ շնորհում ենք ձեր մարտիոթը. Հուսով ենք կրկին կհանդիպենք մոտ ժամանակներում. Всегда готов. Սիրելի ռադիոյն կնդրին է, իսկ մենք շարունակում ենք լսենք գեղեցիկ երաժշտական կատարում, որից հետո կշարունակենք բարելույս Արցախը։